Так, дорогие зрители, сегодня у нас поход на яхту «Арка». Ветер хороший, порывистый, до 30 узлов. Мы идем на третьем рифе. Сергей наш рулевой. Экипаж наш сидит, тут откренивает. Значит, ну, ветер восточный, волна не очень большая, но ветер хороший. До 30 узлов. Вот прекрасная прогулка. Парусная, наша питерская погода, серое небо, берег, камни торчат из воды, все как обычно. Ну, дорогие друзья, до свидания, до новых репортажей.